Мой телевизор. Это биологический символ моей конторы. Мои плакаты висят. Мой ковер. Вот моя печка. Я ее разобрал. Она у меня вон там треснула. Мне он сверху здание давит, здание садится, треснуло. Я разобрал, решил ее переделать. Вот как разобрал. Решил переделать, разобрал он как. Ну, сейчас дальше разбирать буду. Печку дальше разбирать буду. Ну, это уже сколько он разобрал. Уже сколько раз здесь. Вот. Вот как уже разобрал. Сейчас еще маленько здесь разберу. И буду собирать. Буду класть катку. Другую только уже. Другую топку. Здесь по-другому сделаю. Как кирпичей. Старался, чтобы не сломать кирпичик. Вот раствор, который уже был в печке. Вот аккуратно сюда вот насыпал. Ну, основу размешивать буду сейчас. Он намочил уже. Вот. Сейчас тут буду обмачивать. А это, ты как, ты этим берешь? Печку. А? У тебя батарейка плачет уже. Батарейка плачет, заряжать ее. А эту печку ты будешь так подтапливать, да? Да. Да? Ну, печь. Ну как? Как я сделал? Вот у меня камин вот сделал уже. Вот печка. Камин, печка у меня. Вот. Камин, печка уже горит. Горит уже. Вот сделал. Вот дверку здесь вот поставил. Вот такую дверку поставил. Вот дверку. Здесь дрова туда ложить. Вот как сделал. Думал. Сделал так. Вот. Как сделал, покажу его. Камин. Неупорно поставил. Накрыл, так у меня будет всю дорогу. Вот. Есть штукатуру. Вот я заштукатурил. Чтоб он у меня не